4 шпагата, 2 сальто, 5 ласточек и я на работе. Эта шутка совершенно точно объясняла то, как сегодня люди передвигались по улицам Саратова. Горожане с юмором вообще предлагали не выходить из дома без пачки соли, чтобы посыпать дорогу перед собой. От дедовского способа борьбы с гололедом в Саратове до сих пор никак не избавиться. Если на дорогах все чаще используют реагенты, то вот тротуары посыпают песко-соляной смесью. Методы работы коммунальщиков сегодня раскритиковал даже глава города Олег Грищенко. Город становится грязным от песка, и весной эта ситуация нам обязательно аукнется. Песок высохнет, будет носиться в воздухе, горожанам придется всем этим дышать. Чтобы привести город в порядок, очистить ливневки, подмести улицы, нам придется тратить дополнительные средства. Сегодня на борьбу с последствиями непогоды были брошены все коммунальные силы. За этим чиновничьим штампом несколько бригад рабочих. Евгений Самохин с коллегами весь день убирают улицу Соколовую. Могли бы сделать быстрее, уверяет мужчина. Штат не позволяет. Ну вот мы с 7 часов утра вот этот квартал от Радищева и до Мясницкой. С утра 2 стороны мы прошли. Жители, наоборот, довольны, очень довольны. Правда, довольных саратовцев мы сегодня не встретили, даже в центре города, где активно борются с гололедом. Как вы сегодня добирались до работы? В общем, очень сложно. Почему? Многие разъезжались, лед, улицы не убраны. Гладкая, как зеркало. Не падали? Поверхность. Падала. Критиковали сегодня не только коммунальщиков. Очищать пешеходные зоны обязаны все собственники жилья. Но вот сотрудников управляющих компаний и владельцев магазинов с ломом и лопатой было найти трудно. Чтобы наказать лентяев, горожанам достаточно обратиться в жилищную инспекцию или в прокуратуру. Если просто гражданин идет по улице и видит, что здесь ненадлежащим образом убирается территория, он может сфотографировать этот факт, составить акт, потому что законодательно не регулируются те документы, которые составляются в таком случае. Главное максимально подробно и точно зафиксировать факт ненадлежащей уборки территории. За минувшую неделю в Саратове больше 200 человек получили травмы при падении на улицах. И только маленьким горожанам скользкая дорожка в радость. Роман Гальперин, Александр Кравченко. Новости. Телеобъектив.